Доброго дня. Я вітаю всіх глядачів нашої телевізійної програми і запрошую вас до світу планети і до світу краси і здоров'я до зеленої планети. В нашій студії директор мережі фітоптек Світ Здоров'я Марина Віталівна Сущенко. Доброго Добрый дня, день. пані Марина Христос Воскресі. Воскресі. Саме так християни вітають одне одного зі світлим святом Христового Воскресіння і бажають всього всього найкращого, головне здоров'я. І насправді ми рідко замислюємося про те, що кожна хвороба вона має свої витаки чомусь вона виникла. Ну, зрозуміло, що коли людина довго перебуває на холоді, чи у неї промокли ноги, чи щось таке, то наслідком цього буде застуда. Але є багато хвороб в цьому світі і багато причин, як я вже сказала, їх виникнення. Давайте сьогодні про це і поговоримо. Это интересная тема, потому что чаще мы будем говорить о некоторых аспектах, о некоторых причинах и аспектах мы uh -huh. иногда даже и не догадываемся, и с какой стороны как раз подходить к своим проблемам, к своим болезням. Чаще всего мы как раз uh -huh. убираем вот эту эмоциональную сторону, психическую, какую-то психологическую, мы не ищем как uh -huh. раз вот эту основу, такое здоровье, а делаем как раз какие-то другие вещи и пытаемся решить всегда по пути наименьшего сопротивления. А нужно как раз оценить полноценно себя, ситуацию, и почему как раз эта ситуация у вас возникла, и почему она нужна именно в этот момент. Мне просто под руку попалась очень интересная книжка, она называется ⁇ Философия здоровья ⁇ и есть один очень интересный раздел, он называется 12 причин возникновения заболеваний. И было бы, я думаю, интересно как раз проанализировать вот эти 12 причин, и почему их именно 12. 12 такое... Магическое, магическое, число, магическое да. число, мы о нем всегда сталкиваемся довольно-таки часто. Это и 12 апостолов, и 12 месяцев в году, и 12 Знаков часов на, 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 на циферблате. Да. То есть мы как-то делим на день, на ночь как раз на 12 часов. И, наверное, в данном как раз варианте можно представить это себе такой вот круг. И мы как раз рассмотрим вот эти 12 причин, 12 вот этих каких-то таких. Ну, пусть это будут часы, или если мы рассмотрим это, например, как колесо, как здоровье наше это будет ось колеса, а ось всегда поддерживают вот эти поперечные такие планочки. И вот в зависимости от того, сколько у нас этих планочек есть, вот так и будут работать наши часы или наше колесо так и будут крутиться первая причина и одна из наверное самых важных и самых главных в любом в любом заболевании и нужно оценивать свое состояние или состояние близких но здесь самое важное не решать за близких как раз а чтобы каждый человек mm -hmm. осознал это конечно же это психологический аспект это психология потому что чаще всего заболевания возникают уже как следствие наших каких-то эмоций и чаще всего Конечно же, это эмоции, которые разрушают наш, нас и нашу жизнь и разъедают нас изнутри. И к таким эмоциям что мы можем отнести? Прежде всего, конечно же, это и страх, и злоба, и обида, ревность, и такие основная масса отрицательных эмоций. На эту тему есть много, и психологи говорят, на эту тему написано очень много книг, одной из которых мы, может, рассмотрим, может, в следующей передаче, как раз где очень тонко описывается и очень грамотно, и, как пишет, например, сам автор, если вот мы будем ее рассматривать, это автор американский Луиза Хей, она пишет, что вероятность, вот той системы, которую она вычислила, насколько зависит заболевание от тех или других эмоций или ощущений, где-то около 90-95%. То есть вероятность mm -hmm. довольно-таки большая. И, наверное, даже... Ну не все лаборатории или даже не все врачи <с могут могут или примерно попадают в этот же процент. Что здесь следует сказать? Прежде всего, что к болезням приводит не сами эти эмоции, а как раз то, что мы эти эмоции сдерживаем в себя, в себе, мы эти эмоции подавляем. Из таких примеров, которые мы можем привести, та же бронхиальная астма или любые болезни, которые связаны как раз вот Заболевания бронхолегочной системы. Обычно это люди, которые боятся выразить свои эмоции, держат этот и страх, какую-то обиду, какие-то сопереживания в себе и вот в семье. Иногда их так можно сказать, угнетают в каком-то именно вот таком эмоциональном смысле, поэтому и часто как раз и относятся к заболеваниям тем же как раз легочной системы. Если говорить, например, о гипертонии, чаще всего с чем это связано, с какими именно, если мы говорим о психологическом таком аспекте Гипертония чаще всего бывает у людей, которые много на себя берут, то есть они хватаются за все, они пытаются все процессы контролировать, то есть надо контролировать всех дома, всем заниматься, чтобы делали все непосредственно то, что ну, грубо говоря, не дают продохнуть остальным членам семьи, и притом часто это бывает и в семье, потом это все замечательно переносится на работу. На работу да, когда человек контролирует, когда он не дает э, заняться какую-то часть работы не, не делегирует по своим или подчиненным, или не делится, он старается всегда проконтролировать, чтобы у него все было вот так под контролем. И из таких еще, если мы немного просто на этой теме более подробно остановимся чуть позже, если касается той же самой бессонницы, очень часто бывают у таких мнительных людей и те, которые во всем очень любят себя винить. Вот, ой, я неправильно сделала, я не так поступила, вот надо было что-то mm -hmm. не говорить, или что-то наоборот, не то сказать. И вот как раз с этим в этом отношении чаще всего как раз и относится бессонница. И, к примеру, если, например, взять, опять-таки, из небольших примеров, проблемы с ногами, врегозное расширение, вен чаще чем связано? Связано, как раз с тем, что люди стараются, бояться, во-первых, какую-то новую для себя дверь открыть, в какой-то новый путь для себя избрать, особенно варикозное расширение вен. Чаще всего бывает у людей, которые не любят ходить на работу, и которых как раз работа вот им вызывает такой максимальный mm -hmm. дискомфорт, и вот они уже себя настроили так, что уже ноги и сами не идут на эту свою... В прямом смысле слова. Да, в смысле слова они идут уже на эту свою нелюбимую работу. Это из таких аспектов здесь, которые нужно обязательно обращать внимание и анализировать свое отношение, свою жизнь, пытаться исправить, пытаться проработать вот эту проблему именно обязательно с психологической точки зрения. Есть такое замечательное выражение древних вот таких лекарей, скажем так, с большой буквы, что вначале нужно лечить человеку душу. Потом уже нужно лечить словом, потом уже нужно лечить травами, травой, а лишь только потом использовать уже нож, то есть уже какой-то или оперативное как вмешательство, или уже это самая такая последняя точка. То есть вначале все равно нужно начинать именно из, из того, что вы должны сами себе проанализировать, для чего вам дана эта болезнь. И эта тема довольно-таки интересная, здесь можно разговаривать очень долго, но я думаю, что мы на эту тему с вами поговорим. Угу. Вторая причина, конечно же, это проблема, на которую мы всегда все сворачиваем, это проблема с нашим питанием. Ну И да. иногда с питанием как раз мы не связываем все свои заболевания. То есть если мы знаем, что если у нас повышен уровень холестерина или если у нас сахарный диабет, мы тогда знаем четко, что здесь зависит что-то от питания. Но, И что э, что-то нужно уже вследствие этого изменить. Да, изменить. Э, заболевание, например, та же гипертония, или бессонница, или проблемы какие-то другие... Мы их не связываем сильно как раз с питанием. Питание нужно перестраивать, нужно стараться обращать на это внимание, и поэтому, опять-таки, заболевание для этого к вам и пришло, и стучит в вашу дверь, и говорит, что обрати внимание, прежде всего, это корректировать питание, мы о питании говорили, опять-таки, очень много, и, конечно же, сейчас большая проблема и со всеми, продуктами, со всеми консервантами и с теми же ешками, которыми просто запичканы продукты, начиная от детского, заканчивая взрослыми продуктами, и при том, что они уже где надо, где не надо, и по большому счету вкус у нас уже немного замылен. Особенно это связано с тем, что практически везде, абсолютно в любые препараты кладется глутамат натрия, для того, чтобы производитель нас подсаживает на свой такой крючок для того чтобы мы всегда у него сидели на крючке и даже если мы это проанализируем вот мы приходим в магазин даже есть большой выбор каких-то колбасных изделий сыра но мы видим только лишь тот который мы берем и который мы едим, мы уже как, не знаю, как зомби или как такие определенные нарко... наркоманы определенные, да, у нас уже рефлекс выработался, как раз по этому поводу надо сказать спасибо нашему глутамату натрия, который, это, наверное, одна из таких ешек, которые мы знаем не только по номерам, но и по названию, и здесь уже производители, они всегда молодцы, у них отличные маркетологи с ними работают, они очень хорошо и качественно умудрились уже и, и эту вещь обходить. Сейчас очень часто на продуктах пишут, что это не Е. Он называется... Е621 или глутамат натрия. Сейчас они его перефразировали, они его спрятали в такое вещество, которое называется экстракт дрожжей. Или дрожжевой экстракт, или экстракт дрожжей. Берут дрожжи, просто mm -hmm. пропитывают вот этим глутаматом натрия. Они же об этом не пишут в скобках. И на упаковках сейчас очень mm -hmm. много примеров. Особенно это касается майонезов это касается препаратов которые выпечка вот это которые сейчас вот баснословное количество везде действительно в любой магазин в который не зайдешь пол магазина занимают какие-то печенюшки конфетки и вот и все такие вещи, которые мягко говоря не полезные и кажется, что они более натуральные, но если mm -hmm. разобраться по составу и глянуть на состав того же самого печенья, то просто, конечно же, ужаснёшься. Здесь mm -hmm. какие варианты? Конечно же, здесь нужно проанализировать продукты, которые нужно убрать, нужно исключить и на них наложить Строгое табу и себе, и членам своей семьи. Это нужно сделать, или у вас есть какие-то заболевания, или если у вас есть какие-то уже предрасположенности, какие-то предпосылки. Это первое. Второе, конечно же, стараться максимально готовить и читать, если вы в магазине читаете этикетки, но в идеале, конечно же, стараться все-таки готовить в домашних условиях. Особенно это касается их либо булочных изделий и время которое можем потратить на приготовление того же печенья какого-то вот более натурального, из тех же овсяных хлопьев mm -hmm. или какое-то даже ореховое можно сделать которое будет наверное даже иногда и вкуснее магазинного, и тот же хлеб, о котором мы уже очень много раз говорили о том, что лучше обращать внимание на бездрожжевой, кисломолочные продукты, которые в домашнем условии у нас, слава богу, есть еще люди, которые привозят нам из, из сел, из своих фермерских хозяйств молоко, и абсолютно всю кисломолочную продукцию готовить дома намного полезнее, вкуснее, правильнее и еще и намного дешевле получается. И тем более можно даже на неделю, дней на 5, себе за один раз приготовить достаточное количество и творога, и кисломолочных продуктов, питьевых, и определенных сыров или плавленных сыров. Нужно приготовить и нужно все-таки к этому стараться приближаться. Потому что те же сыры, мы знаем, что сейчас уже больше там растительных жиров, чем жиров э, животных. Следующее это, конечно же, вода. Вода ⁇ это вещь, которая несет в себе такую информационную нагрузку. Мы знаем о том, что вода живая, очень многие видели и вот эти замечательные фотографии, и кристаллики, во что превращается под определенной нагрузкой, под определенными звуками, под определенными эмоциями вода. Поэтому, конечно же, нужно обратить внимание, она должна быть обязательно безопасная, то есть она должна быть очищенная, очищенная подготовленная. И плюс еще, вы должны ее обязательно структурировать своим определенным образом. Как вы будете делать, уже решать вам. Или вы будете это делать, есть замечательно много больших различных структуризаторов, зонаторов и всех, и всех остальных веществ можно конечно же использовать мы не раз уже говорили кремний шунгит и использовать серебро. используют серебро ну, в небольших количествах его не нужно часто Используют те же самые магнитные воронки э, на крайний случай или вы пьете воду не которая домашняя вас приготовлена это чем можно воздействовать тем же добрым словом молитвой и настройкой как раз и, и структуризации и своих всех водных сред, потому что если мы там скажем про наш головной мозг, да, то он практически на 80% состоит из воды, и для того, чтобы мы не сушили, не сушили себе голову, не сушили себе мозги, а должны полноценно функционировать, как раз обратить внимание. По количеству, сколько мы должны выпивать воды в день, мы уже тоже очень много раз говорили, здесь минимально на килограмм веса где-то 25 миллилитров, 20, если это зимнее время. И, mm -hmm. конечно же, если летом, вот у нас такое лето всегда интенсивное, жаркое, то, конечно же, тогда нужно увеличивать питьевой режим, и где-то до 35 миллилитров на килограмм веса нужно обязательно выпивать, обязательно вот этой подготовки воды для того чтобы она максимально принесла нам максимальную пользу mm -hmm. если мы постепенно начинаем это делать начинаем пить конечно же вот вдруг вы посчитали ага вам нужно два с половиной литра и мы вот со следующего дня начинаем пить нужно начинать пить обязательно постепенно наращивать за неделю за 2 не больше 200 грамм то есть добавлять не больше стакана и как раз избавление от многих проблем, в том, в том числе и повышенная кислотность желудочного сока и проблемы, которые у нас возникают часто, особенно с почечными камнями различными и с тем же самым сахарным диабетом, почему сушат. Если уже возникла у организма жажда, если хочется человеку уже пить, это уже, скажем так, не, не начальная стадия обезвоживания, а хотя бы где-то средняя. То есть на это тоже нужно обращать обязательно внимание следующая четвертая такая причина которая которая влияет на наше здоровье это агрессия бактерий вирусов грибов простейших и паразитов здесь конечно же что следует сказать и есть и отдельная такая причина это количество всех этих микроорганизмов которые есть как они к нам попадают или с водой, мы ее чистим, но стараемся, все равно бывают какие-то подводные лазейки, через которые проходит. Конечно же, это питание. То есть мы должны знать, что обязательно овощи обязательно дополнительно прорабатывать, подержать подольше в воде, обязательно должна быть термическая обработка. Особенно это касается нашей продукции рыбной потому что у нас селедка буквально суточная, и мы уже ее на прилавках в магазинах видим, мы покупаем, и не всегда дополнительно еще как раз обрабатываем. Конечно же, это должно быть отсутствие животных там, где живут люди. То есть, ну, мы же почему-то не идем к собачке в будку жить. Она живет там сама полноценно. Точно так же, почему эта собачка должна жить у нас, с нашими детьми, есть с одной тарелки, с одной миски, или даже спать с теми же самыми кошками и всеми остальными. Животные должны жить раздельно. Особенно иногда вот спрашиваю людей, которые вот такие рьяные какие-то кошатники, собачники, собачники и спрашиваешь, а вы делаете профилактику глистогонную, особенно вот касается котов? Говорит, а зачем я ее буду делать? Мое животное не выходит на улицу, оно не бывает на улице, у нее ничего нет, оно абсолютно стерильно. Но животному попадает точно так же. И из воды, и из продуктов питания. Ну, на обуви и, приносим в дом что-то. Конечно же, и даже мы как, и, как разносчики тех же самых вещей. Угу. Поэтому максимально, конечно же, оградить себя от этих животных. Животные должны... Жить отдельно. Я, например, к этому очень так отношусь всегда Рьяна, поэтому не, не люблю вот это, когда приходишь кому-то в гости, а тут на тебя кот вылез, или вот я сижу, ем, он мне там, а дай ему что-то, как-то для меня это очень странно и непонятно. В моем понимании достаточно животное держать, разве что тему, которая вот уже в возрасте пенсионеры, которые сидят дома, у которых уехали дети, внуки, которым нужно куда-то деть вот эту свою заботу. Вот, вот это тогда mm -hmm. вариант, в котором, в котором бабушка 10 раз помоет ножки этой собачки, она ее проконтролирует, но здесь обязательно -таки делать, поддерживать иммунитет, для того, чтобы мы справлялись на минимальном уровне с теми же самыми бактериями, то есть иммунитет будет поддерживать, справляться со всеми бактериями, если он достаточно в хорошем количестве. И, конечно же, хотя бы раз в год, и можно и два раза в, год делать какую-то глистогонную профилактику, которая делается всегда всей семье, включая ваших животных, если они у вас есть в доме. И даже если вы живете и в доме, в частном, и животные ваши находятся не с вами в помещении в одном, этим животным точно так же, как и тем, которые в квартире, обязательно минимум животным хотя бы два раза в год обязательно делать вот эту профилактику, потому что это будет намного проще и намного дешевле, скажем так, чем восстанавливать свои эти различные проблемы. Следующая такая причина наших заболеваний – это наследственность. Наследственность мы любим очень сильно сворачивать. Вот особенно к людям, которые не хотят сильно делать что-то. И они говорят, вот у меня там у мамы было, если это заболевание возникло до того, как вам исполнилось 30 лет, тогда это наследственное заболевание. Если это возникло позже, к примеру, или ожирение, или гипертония, это связано больше не с наследственным, что у вас было у мамы, у папы, а в основном это связано с тем, что вы, так же, как и ваша мама и папа ведете такой же самый образ жизни. То есть это минимум нагрузки, минимум э, и максимум каких-то не сильно полезных продуктов. Следующий, и, и привычек Да, и привычек Не очень полезных Это как раз то, что передается в основном по наследству, а не заболевания mm -hmm. Следующий такой интересный вариант, это причина, это медицина Это, конечно же, бесконтрольный, при, бесконтрольный прием различных препаратов Которые мы сами себя лечим, мы сами ходим в аптеки Соседка мы, Да, нас рекомендуют все Попробуй скажи, что у вас кто-то болит Вам все в округе посоветуют, что вам сейчас нужно выпить и очень часто, особенно те, которые пьют несколько препаратов, по статистике у нас, по нашим странам статистики вообще нет никакой. По статистике Англии каждый четвертый восстанавливает свое здоровье после того, как он пролечился, прошел какой-то курс интенсивных каких-то препаратов. Поэтому, конечно же, на это обращать внимание. Следующий пункт это движение. Это, конечно же, обязательная, умеренная нагрузка. Если не каждодневная, то хотя бы через mm -hmm. день. 3-4 раза в неделю это нужно проводить. И здесь, конечно же, есть оговорка, особенно в наш весенний сезон, нагрузка, которая связана нас с нашими садово-полевыми работами в движение, сюда не входит. Она в отношении восстановления здоровья не принимает участия. Следующий, следующий пункт это биоэнергетика. Мы знаем, мы очень часто любим, и слышим, мы восстанавливаем свою энергетику. У нас какая-то порча, глаз. <laughs> да. да, это все-таки есть. Мы знаем, что есть уже доказано, что есть и биополе. Этим нужно заниматься, на эту тему обращать внимание. И следующие есть причины, на которых мы, может быть, не настолько можем влиять. Это, конечно же, экология. Поэтому нужно, если мы не можем глобально повлиять, мы должны делать достаточно э, уютным, хорошим, качественным из натуральных материалов наш дом. То есть выбирать и натуральное постельное белье, и натуральные вещи, которые мы Просто носим. Ну такая микроэкология. Да, то есть мы э, по минимуму есть что сделать своему организму, по минимуму использовать всех химических вот этих моющих агрессивных средств. И следующий вариант это вредные привычки. Ну полностью от нас только зависит. Да, здесь здесь на варианты жизнь. есть очень разные, при том вредные привычки это не только курение, алкоголь, но и вредные привычки, не знаю, там ковыряться в носу, хрустеть пальцами, смотреть близко телевизор или читать в транспорте. Вот эти привычки тоже нужно убирать искоренять, потому что они вносят как раз в проблему в наши дополнительные заболевания. И одна из последних таких причин ⁇ это э, причина во времени. Мы, к сожалению, вот ждем чего-то, событий, которые произойдут когда-то. Мы вот ждем там дня рождения, Нового года, еще каких-то своих вещей. Мы не радуемся, а нужно радоваться и анализировать каждый прошедший день и, может быть, вечером или с утра спросить себя, а что сегодня хорошего ты сделал или видел, или что-то эстетическое, или что-то вот такое, что тебя настроило на какие-то положительные эмоции дало тебе какой-то положительный заряд это так ну, очень, минимально очень минимально о да, причинах да. всех если их всех посмотреть и уже посмотреть уже с точки зрения вашего заболевания тогда намного легче справиться не только медикаментозным путем а как раз справиться и обязательно откорректировать вот эти все причины потому что это как раз основа основ и уже только после этого уже следует обращаться как раз к тому, чтобы таблетки пить, как у нас любят, пачками. И чем дороже, тем как-то должно быть эффективнее, хотя иногда оказывается как раз и наоборот. Я дякую вам за нашу сегодняшнюю встречу. Я надеюсь, что наши глядачи, есть постоянные глядачи, они уважно подивятся по сторонам и проанализируют свой, свой сегодняшний стан, стан своего здоровья с точки зрения как раз этих 12 аспектов, которые вы озвучили. И, возможно, найдется... Поле для того, щоб застосовувати свої зусилля, знайдеться те, що треба міняти і міняти на краще. А наслідок цього міняти на краще своє здоров'я. Дякую да, вам. На Здоров'я. Дякую і вам. Слідкуйте за нашими порадами. Будуйте здорові, і в ефірі побачимось.